Памятник Ленину в Ялте около административного здания. Вот здание администрации. Здесь у них центр города. Здесь рядом вещевой рынок. Вот такая площадь красивая с деревьями. Разные-разные деревья. Огромная площадь. Смотрите, как люди гуляют. Сегодня немножко пасмурная погода. И море. Вот, пожалуйста, администрация города находится на побережье. Тучи сегодня, но дождя пока нет. Беседочка, лавочка, пожалуйста, можно посидеть. Вот с этой площади начинается Приморский парк. И идет на протяжении, наверное, километров 3 до колоннады. Прибрежная зона пешеходная. Предлагают экскурсии на парусниках, на теплоходах. Очень много больших деревьев. Им уже по несколько сотен лет. Но это не очень большое, но мы видели очень большие деревья. Не обхватишь. Человек 5 надо, чтобы обхватить дерево. Вот такая интересная беседочка. Дерево плетистое. И посмотрите, как у него ствол петляет, скручивается. Вот из него сделали такую беседочку. Очень интересно получилось. Зона отдыха. Клумбы очень замечательные. И тоже небольшая беседочка. Но сейчас, к сожалению, вот не все фонтанчики работают. Почему-то, казалось бы, лето, но фонтанчики в Ялте не все работают. А так бы было очень красиво. Цветники, роз очень много. Но вот на этой клумбе роз нету. Но зато всех всевозможных, много разных растений других. Вот такая вот площадь. Здесь начинается Приморский парк. Горы. И уже над горами сегодня много облаков. Вчера была солнечная погода. Мы загорали, немножко купались. Но вода очень холодная, 17 градусов. Ой, дождик, похоже, капает. Что-то облака прям совсем нависли. Сейчас подойдем к фонтанчику. Очень много хвойных деревьев. И вот вокруг такой елки, пожалуйста, лавочки, зона отдыха. Вот раскидистое дерево, очень красивое. Спрятаться можно от дождя. Такая центральная площадь в городе Ялте. Розочки маленькие на деревьях. Ой, какие красивенькие.
совсем немного. Вот он цветет. Это мелия иранская. Цветет вся в цвету. Голубенькие цветочки. Меленькие-меленькие.